Ну, вот, собственно говоря, как можно устранить скрип на багажнике для Нивы. Ну, это купленное в магазине стандартное крепление на дверь и доработанное как бы вручную. Варена такая вот трубочка. Она, по сути, медная. Вот если видно. Крепеж был переделан полностью. Трубочка медная. Потом, собственно говоря, в заводских условиях это крепление опять заново было покрыто хромом. Пока еще не ставил, но попробую поставить. Думаю, должно все получиться.